я к вам пишу. Чего же боль? Что я могу еще сказать? Теперь я знаю, в вашей воле меня презрением наказать. Но вы к моей несчастной доле хоть каплю жалости храня, вы не останете меня. Сначала я молчать хотел. Поверьте, моего стыда вы не узнали б никогда. Когда б надежду я имел, хоть редко, хоть в неделю раз, в деревне нашей видеть вас, чтоб только слышать ваши речи, вам слово молвить, и потом все думать об одном, и день, и ночь до новой встречи. Но говорят, вы не любимы, в глуши, в деревне все вам скучно, а мы ничем мы не блестим, хоть вам и рады простодушно. Зачем вы посетили нас? В глуши забытого селения я никогда не знала б вас, не знала б горького мучения. Души неопытные волнения, смирив со временем, как знать, по сердцу я нашла бы друга, была бы верная супруга и добродетельная мать. Другой? Нет. Никому на свете не отдала бы сердце я. То в вышнем суждено совете, то воля неба. Я твоя, вся жизнь моя была залогом свиданье верного с тобой. Я знаю, ты мне послан Богом, до гроба ты хранитель мой. Ты в сновидениях мне являл. Незримый ты мне был уж мил, твой чудный взгляд меня томил, в душе твой голос раздавал. Давно, нет, это был не сон, ты чуть вошел, я вмиг узнал, вся обомлела, запылала, и в мыслях молвила. Вот он. Неправда ли я тебя слыхал? Ты говорил со мной в тиши, когда я бедным помогала или молитвой услаждала тоску волнуемой души. И в это самое мгновение не ты ли, милое видение, в прозрачной темноте мелькнул, приникнул тихо к изголовью, не ты с отрадой и любовью слова надежды мне шепнул? То ты, мой ангел ли хранитель, или коварный искуситель, мои сомнения разреши. Быть может, это все пустое, обман неопытной души, и суждено совсем тем иной. Но так и быть, судьбу мою отныне я тебе вручаю, перед тобою слезы лью, твоей защиты умоляю. Вообрази, я здесь одна, никто меня не понимает, рассудок мой изнемогает, и молча гибнуть я должна. Я жду тебя единым взором, надежды сердца оживи, или сон тяжелый перерви, увы, заслуженным укором. Кончаю. Страшно перечесть, стыдом и страхом замираю.
но мне порукой ваша честь и смелый ей себя зверять.